Здравствуйте! Это новости на Бтб в студии Екатерина Романюк. Киев предоставит факты вторжения тяжелой военной техники в Украину со стороны Федерации для международного реагирования. Об этом сообщил Петр Порошенко в телефонной беседе президенту Европейского совета Герману Ван Ромпе. Глава государства обратился с просьбой включить украинский вопрос в повестку дня Европейского совета 16 июля. Герман Ван Ромпе заверил, что это обязательно будет сделано. Президент Петр Порошенко отметил, что ожидает четкой и решительной реакции ЕС в соответствии с заключениями Европейского совета о 27 июня. Украина прилагает максимальные усилия для освобождения летчицы Надежды Савченко и режиссера Олега Сенцова. Это беспрецедентный факт, что похищенные украинцы оказались в российской тюрьме, отмечает заместитель главы администрации президента Валерий Чалы. Российская сторона уже несколько дней не допускает к незаконно заключенной о Надежде Савченко украинского консула. По поручению президента Петра Порошенко МИД Украины направляет ноты международным партнерам. Реакция уже есть, и эта поддержка поможет решить вопрос, подчеркнул Valeri, ciao! Украинским силовикам удалось ликвидировать позиции боевиков в районе аэропорта Луганска. Об этом на своей странице в соцсети сообщает руководитель Центра военно-политических исследований Дмитрий Тымчук. Уничтожены минометные позиции, танки, установки ГРАД. Из них российские наемники обстреляли силы АТО, отмечает Дмитрий Тымчук. Кроме этого, украинские военные нанесли удары по позициям террористов около поселка Изварина и по их базе возле Лисичанска. Также в отдаленные опорные пункты в зоне АТО авиации для наших боевиков доставила боеприпасы, медикаменты и продовольствие. Украина едина. Очередное доказательство этому сами украинцы. Они поддерживают жителей восточных областей страны. Во всех регионах собирают гуманитарную помощь и отправляют ее в города, которые освобождают наши военные. Как встречают помощь на Донбассе, видели наши корреспонденты. Славянск, Краматорск, Артемовка, Николаевка. Города, которые последние три месяца были эпицентрами сепаратизма, теперь с облегчением и приветствиями слава Украине встречают представителей центральной власти. Из столицы к ним едут не с пустыми руками. В первые минуты, в первые часы было дано поручение, чтобы сюда пошли караваны с гуманитарной помощью. И были отправлены ремонтные бригады. В первый же день украинские фермеры собрали для жителей освобожденных городов 5 тонн продовольствия и абсолютно бесплатно передали его на Донбасс. и центральных областей Украины... В Восточной и центральные области Украины активно участвуют в том, чтобы бесплатно предоставлять продукты питания до нормализации систем жизнеобеспечения и работы торговых сетей, чтобы люди могли спокойно, самостоятельно покупать продукты питания. Гуманитарная помощь приходит каждый день. Это мука, сахар, крупы, макаронные, мясные и хлебобулочные изделия, рыба, масло, картофель и овощи. Спасибо большое. Давай, все, сардельки. Постепенно в городах возобновляют энерго- и водоснабжение. Заработало и госказначейство. Людям начали выплачивать пенсии и соцвыплаты. За время деятельности террористов накопилась немалая сумма – 251 миллион гривен. Мы возобновили выплату и пенсий, и социальных выплат. Славянский Краматорск уже полностью профинансированы. В городе мы сейчас работаем со банком и сукрпочтой, совершаем доставку всех этих пенсионных выплат. Вопросы инфраструктуры. Тоже решают весьма оперативно, ведь в городах надо восстанавливать жилые дома, здания и дороги. Это делать придется за счет госбюджета. Деньками обещает помочь и Европа. По результатам международных переговоров президента Украины финансовую помощь в размере 2,3 миллионов евро для возобновления инфраструктуры Славянска и Краматорска предоставит Германия. К восстановлению своих родных городов призывают и мирных граждан, временно выехавших в другие регионы. В правительстве говорят, работая вместе, все отстроит намного проще и быстрее. Повертайтесь назад, повертайтесь в свои места. Возвращайтесь назад, возвращайтесь в свои города. Центральная власть всем, чем нужно, помогает. И делает все, что может, несмотря на неимоверные трудности в стране. Мы сейчас находим ресурс для того, чтобы помогать Донбассу. Возвращайтесь в свои родные дома, становитесь вместе и будем отстраивать после террористов Луганск и Донецк. Луганск и Донецк. Анна Каменева, Эмилия Денежна, БТБ. Россия угрожает точечными ударами по Украине. С таким предложением выступил вице-спикер Совета Федерации Евгений Бушмен. Он подчеркнул, речь идет не о полномасштабной операции, а о единичных ударах по позициям, откуда обстреливают российских террористов. Российский территорию. 13 июля власти Ростовской области сообщили, что на территорию региона залетел снаряд из Украины, попавший в жилой дом. В результате погиб мужчина. Еще две женщины получили ранения. После этого Москва угрожает Киеву необратимыми последствиями. Украина опровергает обвинения Кремля. Поступает информация, что это сделали украинские военные, но это полная ложь. Данные не соответствуют действительности. У нас много фактов, когда террористы совершают специальные провокационные обстрелы также и российской территории, и потом обвиняют в этом украинских бойцов. Миссия МВФ закончила свою работу в Украине. Планируется, что на основании результата визита Совет директоров решит, выделять ли нашей стране второй транш кредитов в полтора миллиарда долларов. Премьер-министр Арсений Ценюк уверен, Украина выполнила все задания и отвечает критериям для получения финансовой помощи. Напомню, 30 апреля Совет директоров МВФ одобрил программу помощи «Стендбай» для Украины. Она предусматривает выделение кредитов 17 миллиардов долларов в ближайшие два года по 3% годовых. 7 мая получено первый транш 3 миллиарда 19 миллионов долларов. Нынешний статус Крыма – вопрос времени, считает еврокомиссар по вопросам расширения Штефан Фюлем. Он сказал об этом в интервью пражской редакции «Радио Свобода». Фюле назвал большой несправедливостью аннексию части Украины России нелегитимным способом при помощи зеленых человечков. Но оккупация полуострова не повлияет на отношения Украины с ЕС, в том числе на процесс отмены визового режима для украинцев. Есть конкретные критерии. Если наш партнер их выполнит и продолжает выполнять, с нашей стороны, конечно, упрощение визового режима до степени, когда люди могут приехать в страны Европейского Союза. Я думаю, что то, что произошло на Крыму, с чем мы никогда, что мы никогда не признаем, тут аннексию Крыма со стороны России не будет иметь негативное влияние. Ну, упрощение или отмена виз? 45 миллионов, 47 миллионов отмена. отмена виз. Я про... То есть я это говорю... вот на столе уже. Да, я говорю про отмену виз, конечно. Франция откажется от поставки вертолетоносцев в Мистраль в Россию только в том случае, если ЕС ведет против Москвы санкции третьего уровня, экономические. Об этом в интервью с Даниэлем Монде заявил министр обороны страны жан Ледриан. При этом он подчеркнул, что Брюссель пока не пошел на такие крайние меры. Ледриан сделал такое заявление в ответ на требования премьер-министра Эстонии прекратить поставку Мистрали в Москве, с которым чиновник обратился к официальному Парижу. Напомню, в июне президент Франсуа Улан заявил, что Франция не откажется от своих обязательств по этому контракту, если против России не ведут общеевропейские экономические ограничения. На данный момент мы считаем, что санкции, введенные Европейским Союзом в отношении России, привели к тому, что российские руководители заняли более открытую позицию. Как следствие ЕС не стал переходить к третьему уровню санкций, который подразумевал экономические меры. Но Франция полна решимости перейти к действиям, если Евросоюз решит ввести более высокий уровень санкций. Далее на БТБ анонс. Оставайтесь с нами. До встречи. Европейский парламент начнет пленарную сессию в Страсбурге, а во вторник евродепутаты обсудят ситуацию в Украине. В частности, боевые действия на Донбассе и недавнее подписание соглашения об ассоциации между Украиной и ЕС. В четверг Европарламент проголосует резолюцию по этим вопросам. Один из крупнейших в мире авиасалонов «Фармбора» стартует в Великобритании. В связи с действиями России в Украине официальную делегацию Москвы на него не пригласили. Впрочем, «Фармбора» является коммерческим мероприятием, поэтому официальный Лондон не может запретить участвовать в нем частным компаниям из России. В посольстве Российской Федерации в Лондоне сообщили, что ВИЗ не получила большая часть российской делегации. У побережья итальянской Тосканы начнется беспрецедентная операция по перемещению круизного лайнера в коста Конкордия. Два года назад он натолкнулся на риф и затонул, унеся жизни 32 человек. Теперь к корпусу лайнера прикрепят специальные контейнеры, которые придадут ему плавучесть и позволят отбуксировать в Порт-Генуе. Там судно разберут и утилизируют.